Ой, ты в порядке? О, всем привет, друзья! Помогите, спасите! Ты где-то там. Пошли посмотрим. Давайте принесу. Помогите, спасите! Привет! Спасите меня, пожалуйста! Ты кто? Я Пончик. Давай, врывайся. Ой, ты Шопкинс. Да, я Шопкинс. Ух ты, смотрите, какой Пончик классный. Спасибо вам за то, что вы меня нашли и взяли. Да ладно уж, не за что. Ты такой милый. Смотрите, смотрите. Это такой шлем. Ой, вот этот. Ня-ня-ня-ня. Ой, ты будешь моим другом? Да? Вот такой шлем подойдет. Ух ты, прозрачный. Как я люблю. Как тебя зовут? Ее зовут Жучка. Меня Даша. А тебя? Меня Пончик. Ух ты, какие у вас шляпки классные. Кому тоже нравится? Ставьте лайк. А ты тут не подгорел? Нет, это так не надо, так и надо. Так надо. Ладно. Так, посмотрим в дырочку. Так, дырочки. Ну-ка. Это уменьшить. Если будет дождик, будете вот так ходить. Давайте меня. Ой, на тебе ничего. Ой, что такое? Давайте беру. Оба. И все. В шлеме. Кто хочет видеть продолжение, если наберется 10 лайков, тогда выйдет новое продолжение. Пишите комментарий. Вы знаете, если вы напишите хороший комментарий, то он может попасть в видео. Пока-пока.